С радостью приветствую подписчиков и гостей моего канала. Сегодня я, по уже сложившейся традиции и по моему интересу, записываю и представляю вам прогноз или лейтмотивы календарного 2022 года, используя знания и продукты системы Ауросома. Начну с нумерологии. Если вы сложите все цифры 2022 года, то получите единичную цифру-сигнификатор 6. Число 6 в нумерологии говорит нам о стабильности, спокойствии, надежности. Это баланс, это новое равновесие, симметрия, многогранность, разветвление, новые мультифакторные взаимодействия и объемные структуры. Выход на уровень макрокосм в разных аспектах мышления, познания, коммуникации, сенситивности, интуиции, созидания и творчества. Шестерка напоминает нам, что ясно зная, кто я, и свои фокусы энергии, гармонизируя наши мысли и выборы между материальными и духовными аспектами жизни, мы можем обрести полноценный покой и свободу от всех страхов, сомнений, манипуляций коллективного поля, ложных ограничений и поворотов судьбы, неблагоприятных событийных рядов. Это останется задачей в 2022 для тех, кто не справился с пятеркой в 2021 году. Чтобы освежить в памяти и произвести рефлексивный самоанализ и понять, на какой стадии и состоянии вы к началу 2022, можно нажать на ссылку в правом верхнем углу и пересмотреть видео 2021. Имейте чистую совесть и веру, и знайте, что все проявится в нужный момент и в нужное время, согласно высшим конам света. Это также одно из важных посланий, скрытых в числе 6. Шестерка также символизирует подвиг, решительность, любовь к человечеству, гуманизм, воссоединение, спасение, эмпатию и помощь в рамках благой кармы. Смотрите, 3 двойки в 2022 году. Это одно из так называемых ангельских чисел, в данном случае трехзначное. Число тройной двойки означает божественное вмешательство, говорящее нам крепко и стойко держаться чистоты и веры, продолжая наши благие и добрые усилия. Ангелы и высшие силы света посредством тройной двойки заверяют нас, что лучшие времена еще впереди. Посмотрите, вот эквилибриум номер 20. Звездный ребенок. О нем я подробно рассказала в своем прогнозе 2021 года, поэтому можно по ссылке также перейти и прослушать детально. Скажу лишь самое основное, и девиз его звучит: «Я слышу тихий спокойный голос внутри меня». Звездный ребенок радостен и мечтателен. Он каждый миг находится в здесь и сейчас. Не мысли о прошлом или будущем, есть только сегодня. Мир звездного ребенка захватывающий, красочен, безграничен и изобилен. Мир, в котором все прекрасные мечты возможны.
А теперь рассмотрим эквилибриум номер 22. Желтый над розовым. Он называется возрождение или пробуждение. Актуально, не правда ли? При смешивании этих цветов получается светло-золотистый. Это учитель новой эры, который вносит духовность в приземленный образ жизни. Он находится в контакте с божественным разумом и поэтому чувствует себя свободным и ведающим. Контактирует с собственным свойством вечности, постоянства, высших конов света. Он сообщает знания и оценивает действия после его свершения. Этот эквилибриум в ауросоме, а значит один из смыслов и лейтмотивов 2022 года, способствует эмоциональной и ментальной реконфигурации и духовному возрождению, помогает человеку совладать со страхом, шоком, наваждениями, зависимостью, взаимозависимостью, привносит глубокое чувство самопрощения, успокоения, понимания на больших уровнях, способствует чистоте и частоте внутренней божественной искры. Номер 22, а значит и следующий год, дает нам осознанно сиять и стремиться к познанию себя и единого, храня в сердце легкость, чистополагание и чистое, своего рода детское восхищение, непредвзятость и необусловленность. В целом, можно сказать, розовый и сияющий желтый и золотой при встряхивании в словах алгоритмики — это любовь, любомудрие, легкость, свобода, радость, дружба, одаренность, щедрость, искра сердечного центра, как инициаторы и мощь, плюс катализаторы и трансформаторы, высшее Я, кристальная разумность и мудрость, многомерное знание, готовность, явление, соратничество, сакральная световая защита, световая струнность и статность, точка космической сборки для нового планетарного рисунка в Логосе. И тогда вы узнаете золото, живатмы, благородство, мудрости и мастерства. Теперь давайте обратимся к эквилибриуму номер 42. Желтый над желтым. Его название – урожай. И он дарит нам следующие положительные черты года: доброта, гармония, светящаяся личность, артистичность, расцвет, тепло, симпатия, любознание. Такая светящаяся личность находится в естественном гармоничном потоке, не пытаясь убыстрить или замедлить ход событий. Это в хорошем смысле не знать запретов, а значит находиться в свободе и интуитивном выборе, и осознавать, что все будет явлено в нужное время, в нужных местах. Но есть также и индивидуальные черты людей, как проявление склонностей,
либо испытание и экзамен жизни в лице этого эквилибриума. Ищет новую индивидуальность, но не находит, не может измениться. Безуспешно пытается положиться на разум. Мало радости в жизни, поэтому позволяет себе переедать, слабости тела и духа, вредные привычки. Несчастливо и постоянно сосредоточен или сосредоточена на событиях будущего или прошлого, вместо того, чтобы жить в настоящем. Таким людям в 2022 году этот эквилибриум говорит, что нужна поддержка и наставничество друга, который уравновешен, веган, спортивен, независим, креативен, бесстрастен и благостен. Духовное значение 42-го. Так как урожай, то каждый его и получит. Собирание урожая, как отражение в зеркале, каждый неминуемо сможет считать и проанализировать, каково сальдо его или ее решений, даров, жизненных взглядов и идеалов за последние несколько, а может быть и десятков лет. Кто-то будет вознагражден, спокоен, благодарен, благодушен, реализован, полон энергии, идей, легкости и творчества, радостен и разумен. А для других, напротив, тиски сожмутся еще уже, иллюзия захватит и ослепит еще сильнее. Понимание не быть хозяином своей жизни сковывает и удручает. Привязанности. Череда внезапных, как им будет казаться, невзгод и неудач. Слезы, боль, спешка, растерянность, необратимость. Два разных пути. Говоря языком дуальности, как свет и тьма. И это разделение станет совсем очевидным в 2022 году. А вы готовы к урожаю? Готовы вкусить ваш плод? Созревание плодов или урожай означает и неспособность более удерживать то, что было скрыто и станет явным. Отсюда будут новые, непредвиденные и долгожданные раскрытия и свидетельства. Урожай означает и знаковую рубежную позицию планеты в солнечном логосе или торе, и высока вероятность наблюдать соответствующие явления и переход. Следующее. Хочу обратиться к лучам служения Богу по информации Элизабет Клэр Профит. Посмотрите на все флаконы вместе. Бесспорные лейтмотивы – розовый и желтый. Оба принадлежат не к нижним чакрам. Соответственно, физического труда, физических потребностей, выражений, проявлений и воплощений должно быть гораздо меньше. Розовый луч остается в приоритете, как и в прошлом году. Даже посредством 22-го эквилибриума значение и роль розового усилено на 2022. Луч любви Бога, чистоты и милосердия. Архангел Чамуил и Архея Любовь. Соответствует сердечной чакре. Розовый луч способен одарить нас следующими дарами. Если мы выбираем нашу миссию, проекты и внимание года для розового луча. Любовь к себе
и к миру. Раскрытие и правильное использование творческих и интеллектуальных сил для общего блага. Исцеление безусловной любовью себя и взаимоотношений. И еще добавляется желтый в 2022. Луч мудрости Бога, просвещения и всеобъемлющего знания. Архангел Джофиил и Архея Кристина. Коронная чакра. Если мы сонастраиваемся своей душой, миссией, деятельностью, проектами, то в 2022 желтый луч может одарить нас озарениями, раскрытием тайного и более тонкого смысла наших ситуаций жизни, разоблачением темных сил, раскрытием мистерий Творца, просвещения и дхарма, величия и славы света, возвышенной красоты и таланта. Чем не начало новой эпохи Ренессанса на новом уровне? И в завершении, суммарно, коротко и ясно, ориентиры для 2022. Звездный ребенок. Урожай. Пробуждение. Розовый и желтый. Лучи служения и творения. В добрый путь. Подписывайтесь на мой канал и до новых встреч!